В пятницу доделали объект, металлический камин, вот, обшили его силикатом кальция. Огнеупорный, хороший материал, огнеупорный. Материал толщиной в тройку, обшили в 2 слоя. Вот, основание для камина металлического сделали из кирпича. Вот, под камин завели приточку воздуха холодного. Вот, не забудьте об этом в первую очередь. Делайте приточку под камин. Сейчас приехали, чтобы просто его заштукатурить и сдать. На этом все.